Всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой канал Светлана Рай на даче. Сегодня мы с вами поговорим о печи, о том, как необходимо заботиться о печи. У меня вот чугунная печь, и я сталкивалась с тем поначалу, когда, в общем-то, я была новичок в этом деле. Как почистить печь? Я этого даже не знала. Как почистить стекло у печи? И вообще, как ухаживать за печью? Дорогие друзья, я вот здесь уже печка протопилась. И печь после каждой топки я обязательно убираю золу. Всю вот эту золу, дорогие друзья, необходимо собирать. Иначе, дорогие друзья, если вы будете долго копить этот уголь и зола будет у вас, то быстро прогорят колосники. Дорогие друзья, с этим мы уже с вами, скажем, разобрались. Я лично делаю так. После каждой протопки печи я тщательно убираю печь, всю золу, все угольки. И, в общем-то, вся эта замечательные такие, скажем, отходы дров, а дровишки у меня березовые, идут на пользу, то есть на удобрение, дорогие друзья. Печка у меня замечательная, я уже вам говорила, что печка у меня сербская, называется Лава, чугунная, добротная. И, в общем-то, печь долгого такого горения. Буквально здесь идет расход дров, ну, буквально 2-3 полена. Иногда, когда поленья такие крупненькие, я кладу 2 полена. Когда поленья поменьше, в общем-то, в инструкции сказано, что 4,5 килограмма дров сюда должно входить. И знаете, настолько КПД этой печки хорошее, что когда печь, в общем-то, дрова прогорают, то есть образуются уже такие, ну, видно, что дрова уже взялись, прогорели, значит, я ставлю печь в режим долгого горения. И эта печь может несколько часов, в общем-то, ты можешь сам регулировать, как тебе надо. Я просто перевожу вот эти вот здесь, видите, такие вот задвижечки, да. Вот когда печь находится вот в таком режиме, вот, она отсекает воздух. И, в общем-то, стекло не морается. Но так дрова прогорают быстрее. А когда вот эти задвижечки, дрова уже у меня возьмутся, я закрываю герметично вот так эти задвижки, так, и ставлю, в общем, печь у меня медленно тлеет. Тлеют тут дрова. И, в общем-то, сам чугун очень сильно накаляется. Печка такая становится очень горячая. И очень-очень долго потом отдает свое тепло. Как-то я поначалу никак не могла разобраться в этой печи. Но потом все со временем, с опытом я разобралась, все пришло в норму. И, в общем-то, при покупке, кто люди не знают, значит, у этой печи есть такое вот стекло замечательное. И вот когда в режиме, когда вот эти задвижки закрыты, стекло немного коптится. Так, но для того, чтобы почистить это стекло, не надо использовать химию. Для этого я использую
очень простые средства, которые издревле известны, в общем, были и нашим бабушкам, и нашим дедушкам, и никакой химии применять не надо. Чистится это просто моментально. И становится стекло настолько чистое, блестящее, прозрачное, как будто печка новенькая, приновенькая. И я так делаю после каждой топки. Я не запускаю свое стекло, иначе потом будет просто тяжело очистить. Конечно, это все очистится, но намного это будет тяжелее. А сейчас я вам покажу, как это делается и с помощью чего. И за несколько минут у вас стекло будет очень-очень чистым в вашем камине, дорогие друзья. Друзья мои, для этого нам потребуется простая вода, которую налила вот в стаканчик от сметаны. Чистый стаканчик от сметаны. Простая чистая вода. Потребуется простая туалетная бумага. Что мы делаем? Берем немного туалетной бумаги и мочим ее. Так. И вот так вот просто протираем, дорогие друзья. Вот, просто протираем. Но вы видите, что у меня стекло как бы не запущенное, потому что я каждый раз после каждой топки вот так все протираю тщательно. Дорогие друзья, если у кого-то запущенное стекло, вот, нужно взять немного золы из печи, так, и вот так вот, сейчас я вам покажу, и вот так, вот здесь вот наверху, вот здесь немножко у меня запущено, вот так вот это все протереть, и эти пятна желтые оттираются моментально, дорогие друзья. Сейчас я вам все это покажу, почищу, и вы все увидите. Дорогие друзья, вот здесь в углу немного желтые пятна. Я беру и вот на бумажку нанесла золы. И вот золой вот так вот просто чищу эти пятна. И вот так все стекло, дорогие друзья. И получается, эта чистка очень-очень быстро. И никаких дорогостоящих средств, дорогие друзья, нам не надо. Вот так просто, очень просто мы справляемся без всяких химических средств, экономим наши денежки, вот, с чисткой нашего стекла. Вот, а теперь берем, так, еще вот здесь вот внизу остались немного желтые пятна. Так. И посмотрите, я взяла еще немного золы, буквально на эту же бумажку. Я даже бумажки лишние-то не трачу, дорогие друзья. И вот так вот все хорошо я прочищаю, чтобы никаких даже желтых пятен не было. И все замечательно чистится без всяких химических средств. Вот так вот. Стекло у нас ятное будет, чистое. Вот. Вот почти что, вот, все чисто. Даже сама железочка и та чистая. Вот. Теперь мы берем новую бумагу.
Так. Один момент. Так. Мочим бумагу в водичке. Не сильно, а так. И вот так вот. И вот так все протираем. Вот. Берем другую бумажку чистенькую. И все это протираем, дорогие друзья. Нам, у людей, которых нет опыта, обычно навязывают вот в этих печных магазинах, навязывают всякие, значит, синтетические вот эти средства. Во-первых, это стоит очень-очень дорого. Да и зачем? Это абсолютно не надо. Вот так. Вот посмотрите, какое чистое стекло. Оно скрипит. Вот. Сейчас я протру его сухой бумагой. И все. И наше стекло как новенькое, дорогие друзья. Посмотрите. Чистое, прозрачное. Отличное. Вот так, дорогие друзья, мы с вами быстро почистили стекло. И не забывайте чистить свою печь, вот эту золу обязательно вычищать после каждого использования. Иначе ваша печка долго не прослужит. Надо любить свою печку, жалеть или лелеять. Это ваше сердце, сердце вашего дома, дорогие друзья. Матушка вашего дома, которая бережет, обогревает вас холодными вечерами, дорогие друзья. Вот. Вот так почистите свою печечку. Вот так закроете. И ваша печечка будет стоять до следующего использования чистая и в порядке, дорогие друзья. Ну вот, дорогие друзья, я хотела с вами поделиться таким замечательным способом чистки стекла у камина, у печи камина. Это очень просто и быстро. Дедовский простой способ, дорогие друзья. Дорогие друзья, а я продолжу чистить свою печь. И на этом я заканчиваю свое видео. Всем пока-пока. До новых встреч, дорогие друзья.